Несмотря на то, что с 17 октября в Подмосковье действует запрет на работу ночных баров и ресторанов с 12 ночи до 8 утра, Главное управление по обслуживанию дипкорпуса МИДа объявило конкурс на проведение Нового года и Рождества в ведомственном отеле Moscow Country Club в подмосковном Нахабино. В закупочной документации сказано, что вечеринка с названием «Новый год в блеске металла» пройдет 31 декабря. Подрядчик должен будет украсить помещение, поставить 4-метровую елку, изготовить фигурку быка, напечатать приглашение и купить 400 подарков для гостей. Организация вечеринки обойдется почти в 5 миллионов рублей. Основная часть мероприятия начнется в 10 часов вечера и закончится в 4 часа утра. Отдыхающих будут развлекать диджеи и ведущие, выступят популярные артисты, танцевальный коллектив. О каких-либо ограничениях или обязательной раздаче масок и антисептиков в закупочной документации не сказано. Встретить Новый год в Moscow Country Club может любой желающий. На сайте отеля продаются трехдневные новогодние туры. Их стоимость составляет от 66 до 127 тысяч рублей на человека в зависимости от категории номера. Накануне мэр Москвы Сергей Собянин прокомментировал свое решение отменить в этом году новогодние ярмарки и гуляния в связи с пандемией коронавируса. Городоначальник отметил, что любые ограничения в Новый год неприятны, но другого выхода нет. Мэр отметил, что власти украсят город к Новому году, а гражданам не будут запрещать гулять по улицам. Однако проведение ярмарок и других массовых мероприятий на фоне высокой заболеваемости коронавирусом будет выглядеть как пир во время чумы. В Московской области власти также решили отказаться от проведения народных гуляний, ярмарок на Новый год и Рождество. Также традиционные новогодние елки для детей и другие новогодние мероприятия в Петербурге в этом году могут быть отменены в связи с тяжелой эпидемической ситуацией из-за коронавирусной инфекции. Об этом в эфире городского телеканала заявила глава управления Роспотребнадзора по Санкт-Петербургу, главный санитарный врач города Наталья Башкетова. Полагаю, что больших новогодних праздников в Петербурге не будет. Под вопросом и елки, и другие мероприятия, сказала Башкетова. Причиной является неблагоприятное развитие ситуации с распространением коронавирусной инфекции, вторая волна которой оказалась сильнее, чем первая. Мы выросли по заболеваемости почти на 55% по сравнению с сентябрем. Мы растем, и ситуация серьезнее, чем весной, так как тогда все сидели по домам, пояснила Наталья Башкетова. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Мир снова становится двуполярным, как в годы Холодной войны. Место СССР теперь занял Китай, который сегодня выстраивает не менее масштабный по географии второй мир. Зона интересов США давно определена так называемым культурным Западом, но в организационном плане предстоит преодолеть немало противоречий. Россия не может выпасть из этого процесса формирования новой архитектуры мира, только вот рассчитывать на статус альтернативного центра сил ей вряд ли светит. Победа Джозефа Байдена на президентских выборах в США была встречена с надеждой в Китае. В Пекине рассчитывают, что новая администрация Белого дома снимет введенные Дональдом Трампом ограничения в торговле, что позволит выиграть всем игрокам мирового рынка. Однако мечты о мире, где все решается взаимной выгодой и прагматичным расчетом, по всей видимости, придется забыть. В Европе видят Байдена как проводника линии на выстраивание мощных и враждующих между собой глобальных блоков. Сам Байден уже заявил, что действительно демократические государства должны объединяться, чтобы противостоять Китаю и его сателлитам, иначе, мол, справедливого мира не видать. Масло в огонь подлила министр иностранных дел Норвегии Инне Эриксен Сёриде, которая на форуме, организованном американским аналитическим фондом Маршалла, заявила, что сегодня мир остро нуждается в лидерстве США. По мнению министра, Трамп сделал большую глупость, что стал противостоять Китаю, не привлекая союзников по другую сторону Атлантического океана. Стоит отметить, что Норвегия не входит в Евросоюз, а потому слова Сёриде можно воспринять как заверение в безоговорочной лояльности. Действия Трампа действительно позволяли надеяться на выстраивание многополярного мира, в котором бы самым сложным образом переплетались различные интересы. Так, например, активно развивалось сотрудничество между Китаем и странами ЕС в рамках проекта «Одного пояса и пути». Отношение
Пекина и Лондона были названы «золотой эрой». Теперь же, как можно ожидать, будет взят курс на строительство блоков. Надо сказать, что Китай был готов к такому повороту событий. На этой неделе было подписано соглашение о создании самой большой на планете зоны свободной торговли всестороннего регионального экономического партнерства. Помимо Китая и 10 стран АСЕАН к соглашению присоединились старые союзники Соединенных Штатов, Япония, Южная Корея, Австралия и Новая Зеландия. Таким образом, сегодня мы видим, что два полюса силы выстраиваются еще и во многом по географическому признаку. Фактически вся Юго-Восточная Азия становится вотчиной Китая, а США будет собирать вокруг себя тех, кто в полной мере относится к Западу. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Ситуация с пресной водой в Крыму стремительно ухудшается. Одна из самых сложных ситуаций наблюдается в Симферополе, где ужесточили график подачи воды населению. О новом графике сообщило предприятие «Вода Крыма». Отмечается, что на фоне засухи жители Симферополя будут получать воду только 4 часа в день. Во вторник, среду и четверг по 2 часа утром и вечером, а в пятницу, субботу и воскресенье в вечерние часы. Стоит отметить, что до этого уже несколько месяцев население Симферополя получало воду по 6 часов в сутки, 3 часа утром и 3 часа вечером. Однако в связи с острым дефицитом пришлось идти на экстренные меры. Местные власти уже предупреждают жителей Крыма, что в 2021 году улучшение ситуации со снабжением полуострова пресной водой не предвидится. Важно отметить, что проблемы с пресной водой наблюдаются не только в Симферополе, но еще и в 39 близлежащих населенных пунктах. Целых 6 лет Россия игнорировала проблему, чем довела ситуацию до полноценного кризиса. Вместо решения проблемы местные власти истощали подземные запасы, в результате чего некоторые районы полуострова стали непригодны для жизни в связи с засолением почвы. Также в небольшом селе Украинка, Курцы Симферопольского района, из колодцев ушла вода. Сотни людей подали заявки на дополнительный подвоз воды. Глава района Дионис Александров рассказал, что в селе водоснабжения нет, его планировали провести только в будущем году. До этого времени часть населения получала воду, заказывая подвоз, другие отказывались, в их распоряжении были колодцы. Но в колодцах вода ушла. За выходные проработали 80 домовладений, которые дали заявки на дополнительный подвоз воды, рассказал Александров. Осенью 2020 года местная власть собиралась качать воду из частных колодцев, чтобы обеспечить ею жителей Симферополя. Тем, кто откажется дать доступ к колодцу, грозили наказанием, не слушая доводов людей. И пока местные жители привыкают к новой реальности без воды, в правительстве России уже нашли виновных в кризисе. По словам вице-премьер-министра России Марата Хаснуллина, ключевой проблемой здесь является воровство воды. Российский чиновник намекает на то, что вина в первую очередь лежит на самих крымчанах, которые воруют воду. Этой проблемой тоже нужно заниматься, а при необходимости надо привлекать еще и правоохранительные органы, взять на контроль, откуда идет этот несанкционированный сбор, заявил Хаснуллин. Он отмечает, что некоторые крымчане специально портят или ломают приборы для учета воды, а затем пускают воду на свои участки и огороды. Тем самым, как считает Хаснуллин, происходит воровство воды, которая нужна всем. Некоторым просто не хватает воды, а кто-то без специального счетчика льет в себя столько этой воды, сколько сам хочет, отметил чиновник. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. В Российскую Думу внесен проект закона, который разрешает действующему президенту Владимиру Путину вновь претендовать еще на 2 президентских срока. Один из авторов проекта закона, российский депутат Андрей Клишес, заявил, что после утверждения Думой документа действующий глава Кремля Путин получит законную возможность баллотироваться на президентский пост вновь. Таким образом, сценарий сохранения возможности для Путина остаться у власти еще на 12 лет практически полностью реализован. Известный российский политолог Станислав Белковский в своем телеграм-канале заявил, что проект закона о 2 дополнительных сроках для Путина является фатальным. Обнуление в действии теневой рупор Кремля заявил о внесении в российский парламент фатального законопроекта, написал он. Также Государственная Дума России одобрила в первом чтении законопроект, предоставляющий президенту страны и членам его семьи пожизненные гарантии после его ухода с поста руководителя государства.
Принятие данной нормы необходимо для того, чтобы человек, который принимает сейчас решение, чувствовал то же, что он нужен не только сегодня, но и завтра, заявил спикер Госдумы Вячеслав Володин. Законопроект запрещает привлекать бывшего президента к уголовной или административной ответственности, его задерживать, арестовывать, подвергать обыску, допросу либо личному досмотру. Неприкосновенность бывшего президента России распространяется на жилье, транспортные средства, средства связи, документы, багаж и переписку. Изменяется также порядок лишения экс-президента неприкосновенности. Согласно законопроекту, это может произойти по решению Совета Федерации на основании выдвинутого Госдумой обвинения в государственной измене или совершении иного тяжкого преступления, причем этот вопрос должен быть рассмотрен в течение 3 месяцев. Данное обвинение должно быть подтверждено заключением Верховного суда и Конституционного суда. Законопроект был подготовлен также сенатором Андреем Клишесом и главой комитета по конституционному законодательству в Госдуме Павлом Крашенниковым. Он был внесен на рассмотрение в Нижнюю палату парламента 5 ноября 2020 года. После принятия Госдумой его должен рассмотреть Совет Федерации и подписать президент России Владимир Путин. Единственным живущим ныне экс-президентом России является Дмитрий Медведев, занимавший высший государственный пост в 2008-2012 годах. Россияне в социальных сетях возмущены и выражают недовольство происходящим, заявляя о реализации государственного переворота посредством изменения в Конституции. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик.